Почему у вас в семье нет секса? Вот представьте, приходите вы вечером домой, а ваша жена вся такая нервная, недовольная, злая, уставшая. А все почему? Потому что она целый день бегала туда-сюда, то к холодильнику, то к плите, то к раковине, то присела, то встала, то опять побежала к холодильнику. И так целый день, сотни километров по этой чертовой кухне. А чтобы ваша жена так сильно не уставала в течение дня, нужно грамотно спланировать кухню. То есть холодильник, плита и мойка должны стоять максимально близко друг к другу, потому что в этих зонах человек чаще всего находится на кухне. А за подробностями подписывайся на наш канал.